Здравствуйте! Сегодня я покажу несколько интересных звуковых эффектов, с помощью которых вы можете удивить своих детей. Первое, мы рассмотрим воздушный шарик. Послушаем. Можете пофантазировать вместе с ребенком, подумать, на что же похож этот звук. По-моему, больше всего он напоминает муху. Секрет в том, что внутрь воздушного шарика я положила 3 гайки металлических. Это баночка от витаминок, прикрепленная на веревочке. И вот здесь в серединке я прорезала дырочку. Послушаем, какой же будет звук. Немного напоминает лесную птичку. Это киндер-яйцо, также точно на веревочке, с дырочкой. Здесь звук будет повыше. Из трубочки для коктейлей, оказывается, можно создать интересный музыкальный инструмент. Для этого отрежем часть, которая сгибается, и разгладим ногтями верхушку для того, чтобы здесь у нас было плоско. Затем на этой плоской части сделаем 2 небольших разреза. С одной стороны и с другой. И получается, кверху немножечко сужается. Послушаем, какой же звук. У нас получится звук достаточно забавный. Детей он, как правило, очень веселит. Но это еще не все. Если в нескольких местах мы прорежем маникюрными ножничками дырочки, то получим настоящий музыкальный инструмент. Это сантехническая гофра. Если мы предложим детям пофантазировать, подумать, как же можно превратить ее в музыкальный инструмент, как правило, они начинают пробовать дуть в нее, но это как раз звук нам не даст. Можно подумать о том, что она похожа на гармошку, попробовать стягивать, растягивать ее, действительно появится звук. Но это еще не все. Самый интересный звук получится, если мы растянем гофру и будем быстро вращать ей над головой. Посмотрим, что у нас получится. Вот что у меня получилось. Экспериментируйте вместе с детьми. Спасибо за внимание.